14 мая в Краматорске 194 полицейских присягнули на верность народу Украины. А кем вы работали до того, как пошли в полицию? Торговым агентом. А почему ушли из торговли и решили пойти в патрульную полицию? Защищать свой город. Я с детства мечтал работать в милиции, но так как из-за ее состояния решил туда не поступать. А когда узнал о новом наборе в патрульную полицию, решил, что Внесу свою лепту в то, чтобы изменить эту систему. Это тоже женское дело. Я хочу помогать своей стране, хочу служить на благо своего народа. А вам уже говорили, сколько вы будете за это получать? Да, конечно, это открытое, как бы открытое, это 8, 8 тысяч рядовой полиции. Ну, коллектив сослуживцев у вас устраивает. Какие люди вокруг вас? Прекрасные патриоты, добрые, отзывчивые, вообще прекрасные все. Ребята, набор шикарный просто. На каждого можно положиться. На Новобранцев приехал посмотреть президент. Петр Порошенко особо выделил политическое значение новой полиции. Ми впевнені в тому, що це є наша гідна відповідь на ті виклики злочинності і порушення закону, які є на Донбасі. І я покладаюся на кожного з патрульних поліцейських, які зараз стоять тут за моєю спиною. Впевнений, що морально-психологічна, соціальна і криміногенна ситуація. В Слов'янську і Краматорську значно покращиться. Це має високе політичне значення, як я сказав, і до реалізації загального плану відновлення українського суверенітету на всьому Донбасі. Бо кожен, хто проживає в Горловці, Макіївці, Єнакієві, Донецьку, Луганську, будуть бачити, що тут життя йде абсолютно по іншому. Це буде найкращим, знаєте, таким антидотом проти отрути російської пропаганди, яким намагаються на шинкувати, напичкать наших громадян. Как рассказал министр внутренних дел Арсен Аваков, полицейских из Краматорска и Славянска готовили по специальной программе, а материальное обеспечение особо не отличается от столицы. Они все имеют абсолютное обеспечение. Ну, нет у них еще зимней формы, еще до зимы немножко далеко. Зимняя форма как раз будет чуть-чуть позже. Это зимняя форма будет японского производства. С нами, кстати, сегодня посол Японии здесь не просто так. Один из спонсоров нашей программы. А в остальном они везде стандартно получают зарплату. Те же минимальные 8 тысяч офицеры старшие получают больше. И уровень обеспечения стандартный. Единственное, что отличается, например, от Киева, что здесь есть «Ренодастер», такие полувнедорожники, а в Киеве их пока нет. И в целом для Донецкой и Луганской области мы недавно постановлением правительства выделили дополнительно 43 миллиона для закупки 90 внедорожников для патрульной и другой полицейской службы, потому что считаем, что здесь уровень обеспечения полиции должен быть даже выше, чем в среднем по стране. Следующие города, которые обзаведутся новой полицией – Кривой Рог и Северодонецк. Сергей Горбатенко, Краматорск, Общественное ТВ Донбасса.